Люди задают вопросы, знаете, и много сегодня катастроф, катастрофизма, войн, лжи, лукавства, страданий. Видно, смерть гуляет, дьявол гуляет, ад гуляет, мамона она гуляет, это не скрыто на этой земле. И поэтому вот мы даем ответы, чтобы люди могли иметь понимание, что такое любить врагов, что такое не убей? Что такое сказано древними было? Око за око. Око за, око, зуб за убийство зуб. и так далее. Иисус говорит, 5 глава, да, вы слышали, что сказано древними не убей, кто же убьет, подлежит суду. Итак, Иисус говорит, вопрос убийства. Он должен судиться или нет. Он говорит, подлежит суду. Что Иисус на это сказал? А я вам говорю, что теперь убийство надо прощать. Да? Маньяков, убийц. Написано не против злому, да, прощай всех. Нет, здесь так не написано. Что Иисус на это говорит? А я говорю, вам, что всякий, кто гневается на брата, уже подлежит суду. Да, кто скажет брату там рак, то есть обзывать будет Синедриону, и кто скажет безумный, то есть дурак, подлежит гиене огненной. То есть если у древних было сказано судить за убийство, то Иисус не говорит здесь, прощайте и любите убийц. Встречайте их с букетом, снимите штаны и хорошо их встречайте. Он говорит вообще даже, за слова будут люди судиться, а не то, что даже за убийство. И дальше он там приводит пример. Если у тебя проблемы с каким-то человеком, не приноси Богу жертву. Иди разберись сначала с человеком. Какие ты жертвы, какие молитвы приносишь? Вот как сейчас многие, например, поддерживают войну. Да? Они говорят, это нормально идти империю, Вавилон строить, заново люди Вавилон строят. Бог его разрушает, да? Вавилон, Вавилонскую башню, Советский Союз разрушил. А люди говорят, давай заново, то есть строить. Ты что, против Бога собрался воевать? Господи помилуй. И они Богу какому-то молятся, дары приносят. Бог говорит, какие дары? Иди примирись с людьми, порядок наводи. Вы только начудили. Какие дары? Там дальше написано, э, не блудите. А Иисус говорит, если смотришь, уже прелюбодействуешь. Дальше написано, что разводное письмо можно разводиться. Иисус говорит, нет, разводишься, значит, блудник. У Иисуса наоборот, если Бог тебе, совершенно другие стандарты, если ты в раю. Понимаете? Ты над законом. Твой стандарт жизни намного выше. И что тут дальше? Вы знаете, Господь говорит, не клянись, не болтай, отвечай за слова свои, да? И 37 стих. Но да будут слова ваши да-да, нет-нет. А что сверх этого? От лукавого. Обратите внимание. И дальше он продолжает. Вы слышали, что сказано око за око и зуб за зуб? А я говорю вам, не протився злому, но кто ударил тебя в правую щеку твою, обрати к нему и другую. О чем идет речь? И люди говорят, видишь, здесь сказано зуб за зуб? Или одну щеку подстав, другую щеку подстав? А вы видели, что выше написано? Да-да, нет-нет. Остальное от лукавого. Здесь написано, что это значит любить убийц. Это их прощать, это, это не надо их судить, это покрывать террористов, маньяков и так далее. Здесь написано. Это между строк, Нет. это дьявол написал. Да, да. Выше написано, что надо судить. Поэтому это уже учение лукавого. Это уже от лукавого. Поэтому он говорит: а я говорю вам: не протився злому, но кто ударит тебя в правую щеку, обрати к нему и другую правильно? Правильно. То есть выяснение отношений. Что такого? Щека, да, или зуб какие-то, это выяснение отношений. Это не терроризм, это не убийство. Поэтому добавление – это уже от лукау. Когда Иисуса взяли, вы помните, его били по щекам, когда к первосвященникам, к Синедриону готовили его привести, помните, да? Что происходило, когда его начали избивать? Что Иисус Вторую сказал? Вторую не подставил. Он говорит, вот сюда еще бейте меня, сюда бейте. Он говорит, если я что-то зло делаю, покажи, где зло, где я не прав, что ты меня бьешь. А мы должны так, как Иисус, поступать. Поэтому да-да, нет-нет, а остальное от лукавого. Идем дальше. И кто захочет судиться с тобою и взять у тебя рубашку, отдай и верхнюю одежду. Обратите внимание. Судиться. То есть человек, значит, тебе что-то имеет, у тебя какие-то... Конечно, у тебя с ним какие-то бизнес-движения произошли, у него есть полностью основания, не просто ему приснилось, понимаешь? Есть основания с тобой судиться. Поэтому что Господь говорит, если ты кому-то даешь основания, опять выясняй эти отношения. Выясняй. Речь о суде. Конечно. И дальше. Кто принудит тебя идти с ним одно поприще, иди с ним два. Ну, это как крест э, нес. Симон, да? Что. Римляне по закону не могли взять кого-то, чтобы человек мог перенести. Какое-то расстояние было определено, чтобы переносить эти ноши. И он говорит, сделай больше, то есть будь примером. Просящему у тебя дай, и от хотящего занять у тебя не отвращайся. Очень хороший стих. И многие верующие, они лишились мозгов. И потом из-за этого уходят из церкви и от Бога. А я за многих верующих, такие, которые попали, чтобы они не ушли, пытаюсь еще рассчитаться и дать им. Другие верующие, так называемые, их обобрали или что-то взяли, они не спрашивали, дать, не дать. И потом им не отдают, и они в этом пытаются винить просто церковь, Бога виновата, уйду из церкви. И я неоднократно просто брал и рассчитывался за этих людей, чтобы эти не соблазнились, чтобы они остались в церкви и могли возрастать в Боге. Хотя они тоже сами виноваты. Во-первых, мы учим, не поступайте так, когда к вам приходят и пытаются занять какие-то там крупные суммы денег или еще что-то, не влезайте в эти аферы. Библия четко говорит, дать надо, если человека надо, накормить, напоить, если он там голый, одеть, может помочь в чем-то, где ему надо. Может, переночевать, как страноприимство, чтобы было Имея и так далее. пропитание, одежду, и А не давали. значит дать ему там на квартиру деньги, на машину деньги, или еще он тебе какой-то проект рассказал, Бизнес. и ты как лопуха, да самая, дал, и потом ищешь виноватых. Или Бог виноват, и тут в Библии написано э, давать. Бог не говорил давать. В Библии написано, что имея пропитание и одежду, будем довольны. Аминь. Не, у меня план там самолет купить, или вертолет, или машину, или дом, или еще что-то, или еще что-то. И ты влезаешь сам в какую-то аферу, и потом ищешь виноватых. Поэтому понятно здесь, и один человек, который использует неправ, он будет ответственен, то, что если соблазнишь одну душу, камень на шею и воду, но и другой, потому что не знает Писания, поступает по-глупому, по, по душевке, по плоти, а не по духу. И если ты уже даешь, то ты должен дать и не думать, как в одну сторону дал и забыл. Вы слышали, что сказано? Люби ближнего твоего и ненавидь врага твоего. Что бы я хотел вам сказать? А я говорю вам, любите врагов ваших. Обратите внимание, не убийц, не маньяков, не террористов. Выше написано несколько стихов. Кто добавит или убавит от лукавого. Да будет, да-да, нет-нет. Враг в данной ситуации здесь, враги разные есть. Убийца ⁇ это убийца. Враг ⁇ это не всегда убийца. Враг у тебя дома, может быть, твой близкий, сосед твой и так далее, и так далее. Убийцы на суд, а не да. любить убийцы. Иисус не сказал, а я говорю, любите убийц. На суд. И дальше еще больше Иисус расшифровывает: Благословляйте проклинающих. Проклинающий Он может врагом, но не убийца. Знаете? Благословляйте ненавидящих вас. Мало ли кто там тебя может ненавидеть, завидовать тебе. Понимаете, да? Это не убийца. И не насильник. Молитесь за обижающих и за гонящих вас. Обижающий и гонящий – это тоже далеко может быть не убийца. Поэтому здесь не написано убийство, маньяки, террористы. Поэтому, когда мы просто добавляем сюда убийство от лукавого, от лукавого. И теперь я вам хочу еще больше сказать. Иисус, он прекрасно понимал, что его распнут. Знал Иисус, что его распнут? Конечно. Знал. Говорил об этом. Он об этом говорил. Знал Иисус, что Иерусалим будет разрушен. Он пророчествовал об Знал. Знал он, что будут гнать церковь. Да. Знал. Говорил об этом. Говорил Предупреждал. Об этом. И о чем Иисус говорит, дорогие мои и любимые? Он знает, что через несколько десятков лет миссия, которая была доверена еврейскому народу, она оканчивается, потому что они не исполнили Слово Божье, они не стали светом и солью для этой земли, они не исполнили то призвание, предназначение, которое Бог определил, чтобы они были священством для всего мира. И он знал, что Иерусалим будет разрушен, и евреи будут рассеяны, будут Поражены многие, убиты, в рабство пойдут и будут рассеяны по всему лицу земли. И пойдут во многие народы, которые они считали, что они все сатанисты, они одни хорошие, а они все от сатаны и такие сякие плохие. И Иисус понимает, что все время полностью меняется. Поэтому он их учит и показывает то, что вы упустили любить ближнего, потому что теперь ближний твой будет, тот, которого ты считал свиньей, собакой, язычником. И поэтому он говорит, любите врагов, благословляйте проклинающих, благотворите ненавидящим, молитесь за обижающих и гонящих, потому что он знает, что ждал еврейский народ, потому что они будут рассеяны почти на две тысячи лет. И потом только Иисус говорит, да, что времена язычников окончатся, и опять они будут собраны, потому что остаток евреев спасется. Но на две тысячи лет они были рассеяны. И им надо было жить среди языческих народов. Вообще государства не было Израиля. Все. И поэтому Иисус понимает, и Он учит. И тут же в этой главе Он говорит, включите мозги, будьте светом и будьте солью, познайте уже Бога, волю Божью, пророков, закон, все, что вам дано, не добавляйте, не убавляйте. Потому что постоянно вы движете, то есть учения какие-то лукавого, да будет да-да, да будет нет-нет. Потому что он понимает, что ждет, то, что и произошло. Потому что в 70-е году, то есть Иерусалим был разрушен, в рабство пошли, рассеяны были по всему лицу земли евреи. Все. Вот что произошло. И в 30-е годы, да, где-то там, Иисус учил и говорил об этом. Так вот, я вам хочу сказать теперь. Посмотрите в этой главе, потому что вы цитируете эту главу «Любите врагов», где здесь написано «Убийц не судите. Террористов не судите. Дословно вы же так говорите, что надо любить убийцы, Вавилону надо подчиняться, Вавилон надо строить. Вы знаете, финиш Вавилона окончится, что вообще зверь придет, антихрист придет, который и создаст уже вот эту империю, тот Вавилон, который от начала пытался строить. Но написано в Библии, что святые, они будут сражаться с ним. Они помогать ему строить. Потому что святые, они строят Царство Божье. Аминь. Помилуй Господи вас.